Нихуя, блядь, она буксует. Колесо так крутится. А как тебя спускать, блядь? А, блядь. Ну там сейчас не вариант. Ты хотел вот там подняться? А чё ты, слабо? Ебанул, что, блядь, Бля, тут неровно, а так можно было бы. Что, помочь? А? Я думаю, ты вниз поедешь. Сейчас. Сейчас. Да я вверх тебе помог бы. Ты чё? Ну нахуя так? Ай-яй-яй, чуть-чуть сцепление надо выжать было. Колесо на себя колесо переднее, просто на себя. На себя чуть-чуть. Да нихуя себе, что паришься, блядь. Нахуй я тебя сейчас наверх затяну. Я бы тебя наверх затащил бы, ты чё? Ебать! Я тут не поеду. А как? Ну я залетел. А как спуститься? Ух, ёб твою мать. Нахуй. Вот это да. Ух ты, ёпта. Уха, бля! Вот этот подъем. Че, поедешь? Ладно, пока поснимаем. Как отсюда спуститься, говорю? Ёб твою мать, стой! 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 Тут тормозить вообще нельзя, блядь. Бля, еще.
Блядь, как стрёмно спускаться, это пизда вообще. Бля, лучше не тормозить, наверное. Вообще, блядь. Ты втыкнулся? Не, ну мотор хорошо работает. Ебануться. Оттуда надо было брать. Да нормально он ехал. Не перед подъемом, заебать. Он, видишь, в клее даже... О! Да. Хорош! Все, даже ничего не сломал. Ну, пластик. Пластику пизда, блин. Ох. Все, пизда. Ух, ебать. Подрамнику пизда.
посмотрим. Бля, хорошо шел. Этот теряется. Кто? Ты ровно шел. Андрюх прям там упал. Бля, ебать. Сука, хуй тормоз нажмешь. Хорошо пошел, но что-то скорости нет. Кресло пизда. Ну, кстати, вот ты хорошо шел, да. Как будто вязнет в песке уже у вас. Да, я говорю, скорости нет вообще. По деревьям катайся. Ух, бля. Чуть не наебнулся. Ха-ха-ха. Давай. Че, обратно? Чё? Чё, все, нет? Мы за... О, копай, копай. Ай! Мне поможет, да. Нихуя, тут может глубоко быть.
блядь, колючки. За что у тебя брать? Блядь, ебать колючка. Тормоз нажми. Куда выкинул? Давай. Давай, ёпта, что ты? Он тебя даже не буксует, ёпта. Вся рука сырая, блядь. Да, иди. А я сушить руку, блядь. Держи мост. А где болт? Это вон с масла. Какой болт? Вот. Проебал. Не газуй, прям в натяг. В натяг надо потихоньку. А? В натяг. Не в натяг, комфорт. Стой, комфорт. Ну вот он его слизывает. В натяг просто потихоньку, на холостых. На холостых и тяните. Да буксовать смысла нет, нахуй. Либо жопу доставайте. Подними ты эту хуйню, блядь. Ренат, подними ты эту ветку. Хорошо, я в мотоботах. А Я чё? пропилил. Хуя себе у меня радиатор огняный сейчас. А? Давай, тащи. Ты, может, заведешь? Когда там колесо у тебя чистое, протектор не надо чистить, можно не газовать. А там корень. Первую скорость включаешь и Он просто чист. жопу сам толкаешь. Сцепление Он бросаешь, чистый, газ на бросаешь. На первый крутит мотор, на холостых. А ты колесо раз и подтягиваешь. Похуярил, блядь. Нормально. Буксовать нельзя. Можно вот туда было поехать. Ну туда можно было, вон, блядь, через бревна. А он по крисичке поехал. Ой, бля. Это я,
блядь, решил перепрыгнуть. Давай с разгону. А? Ты померить надо. Может, Еще пасу не спеша. Что ты? вон там, мне кажется, проезд какой-то есть там. Что ты? С той стороны, не? А, там вон плотинка, по-моему. Видишь? Да, да. Сейчас, погоди, пасу. Ух, блядь. Вон он еще один. Да там тоже. Охуеть просто, блядь. Руками. Охуеть катается. А здесь разгоны, что ли, блядь? Вот это трешак. Давай быстрее достаем, а то вода наберет. Ты записал? Да. Ебучий случай, бля. Нахуй ты это сделал, блядь? Он на скорость теперь, блядь. Самурод, бля. Подожди. Давай, на скорости это сцепление не нажимай. Сцепление отпустил? Блин. Вы что, бля, вдвоем 100 килограмм? Он буксует. Надо за раму тут нахуй спускайся. Давай, он там сбоку за раму. Сука! Я был уверен, что тут нет глубины. Блядь, крыло ушло. Теперь надо сцепление выжимать. Сейчас. Давай. Блядь. Ёбаный, откуда глубина здесь? Ты заснял хуй? Да, я все снимаю. Даже крыло не потерял, блин. Без разведки. Да я уверен был, что... Ой, бля. Я тебе говорю, хвосты и это. Переставь наверх колесо. Колесо наверх переставь. Вот. Вот, воду только не наебни. Ой, нахуя вот это? Рывками надо.
Раз, и выжил сцепление. Нахуй газовать. Ты вот рывками делай. Раз его. Вы просто плавно сцепление бросать. Надо рывок. Раз. Вот так вот. Смотри. Туда, да, еще поверни. Не буксуй. Рывками. Рывками. Не, рывками. Рывками. Раз. Раз. В ручей.